Одеського моряка Андрія Ейдера, який потрапив у полон в Криму, заарештували на 60 діб. Судове засідання відбулося прямо у керченській лікарні, де перебувають українські поранені під час захоплення російськими спецслужбами. Правозахисники кажуть, на засідання їх не пустили. Ему будет 19 лет около 20-го ну совсем 18 лет ему считаете, да, он закончил месяц, он закончил мореходку в этом году, и месяц был как ну как в запасе, что ли. И вот он по контракту вот два месяца пошел. Как он попал на этот корабль, я не знаю. Мы же с ним связи не имеем. Я, единственное, я вчера разговаривала с бабушкой, он позвонил своей девушке, но не со своего телефона. Это единственный телефон, который он помнил наизусть. Понимаете, как я забираю телефон, мы же, мы же не помним телефоны наизусть, а вот ее он телефон знал. И вот я ему позвонил, сообщил, что он лежит в больнице в Керчи, что он ранен, но состояние здоровья удовлетворительное. Это все, что он сказал. Андрюша хороший парень, очень хороший. Никто не ожидал, что так все произойдет. Очень тяжело сейчас. Всем... да. Все переживают очень добрые, сдержанные. Очень любит пошутить. В принципе, любит близких он заботливый. Мы все его любим и ждем. А насчет ситуации, в которой сложилась, скорее бы она закончилась. Очень хотелось бы, чтобы правительство помогло, потому что мы сами ничего не сможем. Чтобы не получилось, как Сенцовым получилось. Щодо здоров'я поранених українських полонених, всі троє прооперовані. Усього в Криму затримали 24 українця. Їх звинувачують у незаконному перетині російського кордону. Морякам загрожує до шести років тюрми. Найближчі два місяці їх триматимуть у СІЗО. Редакція